Поки росіяни продовжують брехати, що Буча це фейк. В прямому ефірі зет пропагандисти з гордістю розповідають, як в окупованому Бердянську відправили на підвал дівчину за фразу на українській мові на уривок із стримок Кіріла Федорова. Звернув увагу журналіст Денис Казанський. Велком Маріуполь, Бердянськ, Ви у віті реально чорнове такі базіраний російські міста Уже сьогодні ми їх за два роки почистили. Мы осуждаем. Мы значит, осуждаем, конечно. очень сильно осуждаем. Да, мы осуждаем. Очень. Поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда сели, я себе купил Mercedes 140 на украинских номерах. Сейчас помню, первое это самое. Вот, на заправку заезжали перед городом перед Бердянском. Доброго вечера, прикладывайте вашу картку. Я говорю: что со мной на украинском разговариваешь? А девка стоит. Я говорю, что со мной на украинском разговариваешь? Молчит. Я говорю еще раз. Что ты со мной в крыска? Я так хочу. Ну, ну, хочешь, хочешь. Ладно, все, до ближайшего блокпоста. Отправил в АДБКР. Подвал. Подвал, поехали отдыхать. Вот отдыхай. Джон Сильвер. Вот Джон Сильвер. Поехали отдыхать на подвале. Джон Сильвер. Розповідь російського пропагандиста є черговим свідченням того, що РФ здійснює геноцид на окупованих територіях, попри розповіді про боротьбу з нацизмом і захист русскоговорящого населення, насправді мета війни, яку розв'язала РФ. Це знищення української нації. Росіяни самі визнають, що здійснюють переслідування україномовних жителів окупованих територій. А це ось пропагандист Мардан і він неї, що понад 100 років їх обманювали. А на самом ділі сіби, русським нібраття славяні. Сербія, знаєте таку країну? Ох ты ж, Господи, ж братушки наши, Господи помилуй, православный народ, сербский язык, ну, практически как болгарский, практически как русский. Ну, про то, какие братушки болгар, то мы прекрасно знаем, то есть такие братушки, что в двух мировых войнах они стабильно воевали против России. А что сербы? Ну... К сербам тоже отдельный счет, извините меня. За сербов, извините меня, началась Первая мировая, а ценой Первой мировой войны стал распад Российской империи. Сейчас газета Financial Times пишет о том, что с начала 22 года Сербия экспортировала на Запад снарядов на сумму около 800 миллионов евро. Где оказались эти снаряды? Вы и так знаете, где. Эти снаряды стреляли по российской армии под угледаром, под Работино, в Бахмуте, в Солидаре, по всему фронту. Причем, что удивительно, хотя вообще не удивительно, это то, что Вучич даже не стал этого опровергать. Вот Сербия после этой новости для вас по-прежнему является там братской страной. Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Вообще никакого интереса Сербия не представляет. Нет в этом мире никаких братьев побрал бы этих братьев. То, что Сербия повела себя как последняя, мне кажется, тут даже спорить не о чем. Им а, нужны были 800 миллионов евро? Серйозно, ми в ітогі снаряды у корейців покупали. А вони не могли ці снаряди продати а, нам? Отвічаю, могли, просто не захотіли. Здається, знов когось там на дулі, обманули. І потім ті ж пропагандисти, які все це говорять зі своїх телевізорів, щиро не можуть зрозуміти. А звідки ж стільки русофобії? Чому у Росії немає друзів? А что за патриоты Знайшли нового ворога С. Российский пошуковый сервис Яндекс. Вот я вспомнил Телеграм. Мне так всегда хочется задать этот вопрос. А вот Телеграм это русский или не русский? На чьей стороне дуров? А Яндекс он на чьей стороне? Потому что он всегда был либеральным, а потом стал государственным. Но он не стал государственным, это частная компания. Сколько раз в Госдуме мы это обсуждали? Мы это обсуждали на разных уровнях. И каждый раз все это заканчивалось ничем. Например, Например, сервис Яндекс ⁇ Музыка ⁇ что он делает? Он до сих пор размещает композиции, которые являются пропагандистскими, которые являются антироссийскими, которые призывают убивать русских людей у них ручная модерация. То есть, это не может пройти в автоматическом режиме. Более того, предыдущие композиции этих же авторов были заблокированы. В разделе «Подкасты» вы можете найти кучу иноагентов, которые не маркированы, но это маленькое прегрешение. Там же вы можете найти в этих подкастах призывы сдавать на ВСУ деньги. То есть, российская платформа в России начинает распространять. Российская платформа отказывается признавать, если уже говорить про картографию, границы Российской Федерации. Им проще Стереть, скажем так, границы вовсе, чем признавать, что признанные официально границы России вот такие, такие, такие. И это для меня это безумие, во всех смыслах. Да, для меня сейчас это какое-то мне хочется там, выхватить меч и оседлать коня. Я понимаю, Ярость. реакция. Вот смотрите, да, ведь что происходит? У меня были эти вопросы. Я пытался их задавать компании каким-то образом напрямую. Я приглашал их в эфир приглашал пообщаться любыми способами, и не только я. А ответ всегда был один и тот же, отсутствие ответа. Дмитрий Анатольевич Медведев недавно задался ровно тем же самым вопросом, от чей, собственно говоря, Яндекс. Получил Дмитрий Анатольевич Медведев какой-то ответ? Да нет, не получил. Об него, как об меня, вытерли ноги. Без его потребно терминово треба ж брати на озброєння досвід своїх нових партнерів із північної кореї у них вон ніякого інтернету взагалі немає і все добре ось пропагандистка Маргаріточка сіманян в той самий час розповідає про південну корею яка каже вимирає і про те як там тяжко живеться Она самой низкой рождаемостью за всю историю человечества сейчас. Это абсолютно вымирающая страна. И вот с этой задачей, как ты справедливо сказал, что мы можем поставить Северной Корее такое, что станет вопрос о самом существовании Южной Кореи. Так вот вопрос о самом существовании Южной Кореи. Южная Корея этот вопрос блистательно решает сама. Это страна с самым стареющим населением, самым высоким уровнем старения населения за всю историю человечества. Вдумайтесь только. Там сейчас на одну женщину приходится 0,7% рождений. Для того, чтобы нация сохранялась, нужно 2,1. 0,7%, да? 0,7% процента, процента рождения. Но ну, это вообще ни о чем. Я видела один опрос, который меня просто поразил. Среди граждан Южной Кореи, способных иметь детей стародного возраста, и мужчин, и женщин, только 19% вообще рассматривают для себя Возможность рождения ни третьего, ни второго, а какого бы то ни было ребенка единственного ребенка, когда бы то ни было, 80% с лишним до 35 лет не состоят в браке, а Южная Корея страна в этом смысле консервативная. Дети там рождаются только в браке. Почти 100% детей рождаются в браке. Значит, у этих людей не родятся дети. Почему это так? Я вникла в этот вопрос: безработица. Чудовищная конкуренция, если уж ты получил работу. Немыслимо длинный рабочий день, отсутствие выходных, отсутствие отпусков, невозможность накопить на образование, а опять же, без образования ты обрекаешь ребенка на нищету. И все это приводит к тому, что они отказываются воспроизводиться как нация. Знаете, как корейская молодежь, южнокорейская называет Южную Корею. Это давно уже, уже лет 10, такой у них мем адский чосон, Адская Корея. Они считают, что они живут. В аду. Если смотреть статистику, у них, например, сейчас начинает умирать такая медицинская специальность, как педиатрия. Некого лечить. Там же благосостояние доктора зависит от того, сколько пациентов, скольким ты помог. Пациентов мало, сокращается количество педиатров. За последние годы на 12 лишним процентов сократилось количество педиатрических учреждений в Южной Корее, а количество психиатрических выросло на 76%. процентов. Це її же собственна статистика. А це дочка чиновниці з Самарської області. І вона похвалилася в телеграмі, що мама змусила вчителі поставити їй п'ятірки та автомати. Мені поставили всі п'ятірки, всі. Абсолютно ні одної четверки. У мене всі п'ятерки. Можна. На мене ще і стара. Типу як... Пошла к старшей медсестре, сама ставить оценки. Мама уже на меня договорилась полностью. Мне осталось только эти документы старости прислать, чтобы она посмотрела, все ли там правильно, и все. У меня я вообще, я четверки, меня все пятерки поставили, а я не ходила на практику. Вот что значит иметь хорошую маму. І ось це відео російської студентки розійшлося просто по всім місцевим паблікам та чатам. Після чого чиновницю звільнили. А депутат Хінштейн пообіцяв присягнути до відповідальності всіх, хто виставив дівчинці хороші оцінки. Друзі, на цьому ставимо крапку. Обов'язково напишіть ваш коментар і чекайте на наступний випуск.